Ребята, всем привет! Я сейчас вы на канале Ангелина Алтенбаева. Сейчас я снимаю видео про Чарли. Существует он или нет? Он такой маленький. Раз, два, три. Чарли, Чарли, приди. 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 Чарли, ты здесь? Чарли, ты здесь? Чарли, ты здесь? Чарли, ты на кухне? Чарли, ты на кухне? Чарли, ты на кухне? Чарли, ты на кухне? Нет, ребята, я думаю, нет, это неправда. Так что я не хочу это снимать. Ну, давайте еще раз чуть-чуть. Чарли, Чарли, приди. Чарли, Чарли, приди. Чарли, Чарли, приди. Ты на кухне? Чарли, ты на кухне? Мурашки. Нет, ребята, Чарли никак не может прийти. Наверное, он приходит ночью. Ну ладно, ребята, это вся ерунда полная. Ну, давайте еще раз. Чарли, Чарли, ты в зале? Конечно, не в зале. Нет, ребята, это ерунда. Так что я думаю, это не снимается. Так, ребята, я думаю, полная ерунда. Просто вот полная. Вот. И давайте еще раз. Чарли, Чарли, ты в зале? Ребята, кто это сделал? А карандаш сам не двигается. Чарли, Чарли, ты на кухне? Ребят, мне страшно. Чарли, Чарли, ты в зале? Чарли, Чарли, ты в зале? Ой, ребята. Чарли, Чарли, ты в... Ой. Ребята, все, мне страшно. Ребята, мне страшно, все, я не могу, все, я убираю это. Все, ребята. Я не знаю, кто там стучал, но мне страшно. Я это все убираю. Мне очень страшно. Так что, короче, ребята, я не могу больше. Я вылезаю отсюда. Ой, ребята. Как же мне страшно было вызывать Чарли. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пальчики вверх. Если не понравилось, ставьте пальчики вниз. И подписывайтесь на канал Ангелина Алтенбаева. Всем пока.